Здравствуйте, друзья! В Ростове-на-Дону идет дождь. Температура 5 градусов, похолодало с 20. Время 16 часов 16 минут. В группу пришло оповещение, что орхидеи уже пришли. И мы идем снимать вам видеообзор. Орхидеи с 8 марта еще стоят. Новые орхидеи. Ой, новые еще не вывезли. Ну, успели. Нету? Сейчас вывезу. Тогда ждем. Немножечко. Совсем чуть-чуть.
что теперь, да? Ну, это будет... Ну, пока что ничего.